Під час зустрічі з колективом водоканалу, що відбулася у вівторок, 24 липня, Сергій Глазунов вислухав найактуальніші проблеми роботи даного підприємства. Ну, у нас, звісно, найболівші питання, крім колектора, який, звісно, йде по техногенної опасності і по роботи работинных сітей, є ще два питання, які починали фінансуватися в 2008 году. Це частотне регулювання. Економія там обалденна. Да. 77% уже э, денег вложено туда. Осталось буквально 24-23% так по памяти. Значит, миллион триста сорок восемьсот Нужно. Необходимо денег. И мы запускаем частотное регулирование, которое нам дает экономию. 30% электроэнергии на насосной станции первого подъема и, соответственно, дальше идет четвертая станция и так далее в комплекс. То есть, обалденная экономия электроэнергии. И мы не можем этот вопрос пробить уже несколько лет. То есть помощь и города есть, и вроде область понимает. А вот она, пятна вода, не работает программа, и мы не попадаем. Программа второй программа вопрос. О, а оно, это финансирование шло по пятной воде? Нет, оно шло с субвенцией госбюджета, да, это И второй вопрос. У нас есть хорошая... С водой знаете, что сейчас делается. Вода хуже, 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 хуже. У нас есть хороший проект реконструкции фильтров. Замена на антрацитовую крошку, что дает уменьшение фильтра цикла. То есть экономия воды и электроэнергии и улучшение качества воды. Есть все заключения, есть проект, готов. Все. Миллион четыреста двадцать восемь. Есть понимание, да? Вот смотрите, за два с половиной года, ну, за, за два с половиной последних года, многие ну, говорят, да ничего не изменилось, все осталось как и есть, никто ничего не сделал. То есть, если посмотреть то, что сделано в области, даже в разрезе каждого города, ну, мы в своем, в желтые годы, ну, сказать, что ничего не сделано, то есть, если посчитать, сколько средств на это ушло, то это же тоже колоссальное видение. В области сделано много. Точно так, как вот в масштабах взять страны, там, знаете, многие говорят, так да, кому это евро нужно было, а на 30 лет инфраструктуру развили. Я уверен, что сейчас деньги будут освобождаться, и мы все эти вопросы порешаем. Но тут область, ну, да, я понимаю, что нужно там, там, там. Давайте, давайте сделаем каким образом. Я сейчас получу своего помощника, мы посмотрим, может быть, мы в какие-то государственные программы бюджет будет сейчас формироваться, попробуем всунуть в государственные программы, это гораздо лучше. Вот прекрасно. Почему мы занимались, практически я три года занимался программой социальной и радиационной защиты? Это целевая программа. Вот она финансировалась ну, в среднем на 25%. Где-то город получал, это в этом году самая большая сумма, 13,5 миллионов. В среднем где-то 3,5 миллиона получал, ну, был один год, там сел. Вот мы рассуждаем, каким образом, если даже... Она будет финансироваться там, на 30%, то сумма э, будет в два раза больше, чем было раньше. Даже там она будет больше. Если бы этой программы не было, ничего бы не решалось. Я записал себе этот вопрос. Если мы можно... еще с мэром переговорим. Если бы то да, будет да, да. Будет Хорошо. у нас существуют такие проблемы, которые необходимо решить на как бы, высоком уровне. Законодатель. Это законодатель. освободить в общем-то начисление НДС по населению потому что вы сами понимаете 20 процентов это прирост самого тарифа сразу за счет этого начисления все говорят что они очень высокие в городе и все и 70 процентов у нас потребление идет это население промышленное промышленные предприятия всего составляют 30 процентов это первое и второе, как вот в теплоэнергетике, у них существует значит, отпуск газа по цене населения для потребностей как бы населения и для прочих. У нас идет цена для промысловых споживачей. Это цена по электроэнергии. Это рубль 14. Это в три с лишним раза выше, чем потребляет население в ВТУ. Вот было одно время, постанова это вроде бы как действует, но ее никто не придерживается. Облэнерго нам отвечает, что мы не можем работать выточно, поэтому мы не пересматриваем эти вопросы. Но у нас такая просьба. Или субвенцию выделять местным органам на покрытие вот этой разницы в цене населения и прочее. Или отпуск самой электроэнергии по умеренному весу, как это есть, если если грубо том... говорить, 1 миллион мы сейчас, ну, 800 миллионов в месяц потребляем, то это примерно 500 тысяч в месяц мы теряем, ну, как бы, если бы мы получали эту цену, энергию по цене населения. Давайте договоримся тоже, и на, на эту тему тоже подоткнуть, на моё имя, письмо хорошо, Официально хорошо. Я обращусь к премьер-министру, чтобы он дал доручение разобраться. Я их тоже понимаю, им хочется всем выжить, но это нонсенс, конечно, Убыток себе все продавать и потом выживать самим. Это, невозможно. это же невозможно. Мы как-то как не принимали этот вопрос и ранее, обращались там на разные уровни, в том числе в Кабмин. Но был, был нам ответ такой, что в связи с тем, что в государстве существует программа энергосбережения, ее нужно откуда-то финансировать. Вот для вас такой тайм. Но уже это нелогично. Но это любое предприятие коммунальное, любое предприятие будем грубо, так сказать, загнется, если брать по одной цене, а продавать по другой. Ну, кто, кто выживет? Мы ну, говорим о минимальной прибыли для того, чтобы развиваться. Знаете, это ж ненормально. Вы заставьте кого-нибудь из частника убыток себе работать. Правильно? Вот столкнулись сейчас с проблемой хлебзавода. Собственник что говорит? У вас убытки 100 тысяч, да? Я даю вам три месяца. Хлебзавод заходит. Не выходите? Закрыл. Да, я его закрою. Ну, то есть логика частника, да? Ну, правильно, наверное. Правильно. Ну, почему должен с кармана 100 тысяч датировать? Проблемы с хлебом нет. Вот он сейчас закрывает три хлебзавода в Кривом Рогу, покупает одну мощную линию, на одном хлебзаводе, ставит и закрывает хлебом все проблемы, а нести условно-постоянные расходы в содержании трех заводов он не будет. Но мы сейчас, правда, помогаем хлебзаводу упорно выйти с этой ситуации. Будет и пятихатки закупать хлеб. Все-таки более 170 людей работает на этом хлебозаводе. Я вас... Услышав, поділ. І тоже, теж мое моє ім'я, таку запісочку, що таке формулювання, основанням, І отдадіть Еліні Васильівну, нам все це перешкод і займемося цим папросом. Я представляю відділ збуту. На сьогоднішній день взаємовідносинах між абонентами і водоканалом є така гостра проблема, як повірка в приладі публіки. Відповідно до закону України про метрологію це повинно виконувати виконавець. От, а відповідно до постанови 959 ми не маємо права ці витрати включати в тариф по цим приладам обліку, так як вони не стоять у нас на балансі. Проблема ж не буде вирішена. Наполовину до вас судитись не будуть, а мешканці міста будуть незадоволені, що ніхто не робить. Тобто проблема на 50% не буде вирішена. Будемо звертатись до прем'єра і говорити всі проблеми для того, щоб працювати. До речі, багато вирішується питання також. Дає завдання і багато вирішується. даже по зупинкам транспорту я сам думав, що навряд чи повідміняють, звертаюся до прем'єр-міністра, до позика, приїжджаю на зустріч на мінірський камбінат, мені кажуть, спасибі, все поновили, я не співаю дивитись, поновили, чи ні. Воно повертається, так що є результат. Даже якщо 50% питань, які підіймаються, будуть вирішуватися. Це вже, вже перемога. Добре, домовилися. Зустріч народного депутата Сергія Глазунова з колективом Жрео теж базувалася на зосередженні уваги на питаннях, що стосуються роботи підприємства та життя жовтоводців. Зокрема, депутат міської ради від КПУ Любов Гняда запитала про ситуацію з підвищенням ціни на електроенергію. Чим вони думали, я не знаю, тому що я точно так як і ви думаю. У нас електроенергії вистачає, і ми її ще експортуємо, продаємо. Тому для мене лично точно такий же вопрос, як і для вас. Чем они мотивировали тем, что нужно повышать? Я тоже с этим не согласен. Зачем? У меня есть много вопросов. Вот сейчас я буду готовить письма по э, следующему вопросу. У нас, к сожалению, не только повышение тарифов, а также выделение субвенций для граждан, которые имеют электрическое отопление. Там же сумасшедшие суммы вот зимой придется платить с повышением тарифов и, и субвенцию не дают. Тоже еще один вопрос. А здесь я с вами согласен. Это если нам не хватает своего газа, допустим, здесь логика понятна. А по электроэнергии, ну, до конца... Ну, не мы принимаем это решение. Да. Ну, поднимать, конечно, нужно. Раз поднимают его граждане в округе, то мы должны тоже его поднимать. Вы спросили мотивацию. Мне тяжело объяснить, как специалист, чья почему мотивация. Хочу сказать, что за время моей вот жизни в городе, и за то время, когда мы выдвигали, выбирали народных депутатов, вот единственное Сергей Николаевич, который у всех на виду, понимаете, вот за то время, которое он, он и в коллективах встречается. И тот, тот результат, который для города, я думаю, что для всех очевиден. И, конечно, как главный бухгалтер предприятия, хочу сказать вам большое, большое спасибо от нашего предприятия за ту технику, которую мы получили, потому что мы работали все время на каких-то там веревочках, на каких-то и сколько, какая затратная часть у нас была именно на транспорт, то говорить нечего. И когда в этом году действительно мы увидели этот результат, эти транспортные, при очистке города, и при асфальтировании, и при уборке, это действительно дает очень хороший результат. И хочу сказать, что, Сергей Николаевич, вы двигаетесь по нашему округу, я думаю, что коллектив меня поддержит, и мы вас поддерживаем. Я думаю, те задачи, которые перед вами поставлены, они будут выполнены от нашего города. Ну и, конечно, хочу сказать свое еще пожелание вам, как человек, который работает на том уровне. Я как главный бухгалтер, как сам по экономике. Меня все время волнует вопрос, не только меня, наше обращение. Это НДС на коммунальные услуги. Это тот вопрос, который, он говорит, он постоянно стоит. Это сразу даст возможность на 20% снизить коммунальные услуги на целом. вы знаете, что все-таки я как квартиросъемщик вижу, какая, что должно быть, но и как экономист вижу, что действительно затратная часть очень большая. 20% это что-то о чем-то говорит. Поэтому я думаю, это наше пожелание при работе каким-то образом это учесть. Поэтому мы вам благодарны за ту помощь, которая оказана нашему предприятию. Я думаю, что в таком же ключе мы будем дальше работать и от вас получать такую же помощь. Что касается ЛДС, мы буквально только что были в вот канале, я был, тоже поднимали этот же вопрос. Они сейчас, ну, у них несколько вопросов, которые они поднимали, сейчас их формализуют в виде писем ко мне. Будем заниматься этим вопросом. Я думаю, что, может, что-то решается сразу, что-то решается позже, через год, через два, но если... Если направлено каким-то вопросом заниматься, я уверен, что его можно решить. Это в этом я не сомневаюсь. Директор ЖЭО Анатолій Шевяков подякував Сергію Глазунову за велику допомогу народного депутата для забезпечення якісної та кращої роботи в ЖЕО. Самим головним вот, з етих 2 роки роботи Сергія Глазунова в Последні це саме, е э, получение, даже не получение утверждения, э, программы социальной радиационной защиты нашего населения. Это программа не просто 200 миллионов. Вот эти 200 миллионов, они будут идти именно на социальные вопросы. Именно на социальные. Такого, я не знаю, в Украине, по-моему, ни один город такого не получил. Ни один город. И эта программа получена благодаря, не то, что там я скажу, что-то я привлечу, именно благодаря Сергею Николаевичу. Конечно, и губернатор занимался этим делом, все его помощью туда подавались проекты документов, но именно проталкивали решение на комбининг, это, конечно, благодаря Сергею Николаевичу. Поэтому я вот скажу от души, не как руководитель, а как просто гражданин этого города, который живет и собирается жить, и я, и внуки, и так далее. Дай Бог нам таких депутатов, как сегодня мы сегодня в лице Сергея Николаевича. Кроме тех глобальных вопросов, о которых сказал Сергей Николаевич, сейчас много делается в городе по выполнению социальных инициатив президента. Это и медицина, это открытие, несмотря на то, что мы не в проекте, это и открытие амбулатории семейного медицины, это программа образования, это программа пятна вода, очистка пятной воды, это строительство и монтаж детских оздоровительных площадок. Мы очень-очень много вопросов. И, конечно же, во всех не выполнении этих вопросов играет роль народный депутат Украины Сергей Николаевич Глазунов. Я хотела только сказать вот что. Сергей Николаевич Глазунов очень часто и гость на наших предприятиях. И на всех предприятиях задают вопрос о нашей технике, о тех деньгах, которые мы получаем. Я просто призываю вас. И призываю каждого из нас, избирателя, жителя города, ценить то, что мы получаем, чтобы оно не было мертвым грузом, чтобы оно имело какое-то воздействие, чтобы оно обязательно имело влияние и на э, жизнь наших горожан, и на общественное мнение наших, э, наших громады. Поэтому то, что мы имеем, надо беречь, надо приумножать, надо искать другие формы работы, чтобы и та, эта техника, и все те моменты, которые решил Сергей Николаевич, и на которые еще будет обращать внимание, и с которыми будет помогать, чтобы они имели положительное воздействие на жителей нашей громады.